Так, всем привет, это я сейчас буду рисовать спидпейнт. Так, сначала сделаем фон. Да, я рисую в наброске, если что. Так, сначала нарисую кружочек. Ой, блин. Езжая в Италию Так. и улетая оттуда, так классно. За мной полчаса до аэропорта ехал. Оп. Только вот это. Так, теперь я сделаю прическу фриск. На самом деле я не первый раз рисую спидпейнт. Так, нет, тут надо закрашивать черным, а то еще черный фон сотрется. Стираю. Я не первый раз рисую спидпейнт, это вообще набросок лучший. А кто так думает иначе, что должен умереть. Потому что набросок крутой. А кто думает иначе, тот мир не видел. Так. Я не рисую под музыку. Просто не хочу. И просто я лох, у меня нет музыки. Нормальной. Не такой громкой. Так. Где мне подобрать такой цвет, чтобы был такой цвет кожи. Ну вот, примерно до этого дошло. Так, вот как-то надо нарисовать. Я считаю, что здесь смысл один. Сберечь какие-либо деньги от ареста АСВ. Оп, блин. Закрасить так, чтобы не вышло за контур. Вы говорили, что Сергей мог забрать детей, если они окажутся на территории Франции. Но, простите, Ну вот. Никто не... Стоп, ага, тут отгорожено, значит можно закрашивать. О, да. Вот, все. Так, теперь коричневый. И снова закрашиваю. Ну вот, вот так вот быстро рисовать спидпейнты можно. Так. Черненький. Ой, что я сделала? Плохой папа и так далее. Скажите, пожалуйста, вашу идеальную картину вашей жизни. Как должны развиваться эти события? Я вообще ничего Вот цвет. Тот. Супер. Чуть-чуть вот так вот. Небольшая корректировка. Так, сколько там видео? 3 минуты. Ладно, может придется больше 4 минут. Оп. Я не знаю, как у меня получится. Не мастер в этом. Пойдет, надеюсь. Что сделала? Что я наделала? Так. Что? Я уже попила, мне ничего не надо. Сорян. Так. Все. Я не знаю, как у меня получится. Если что-то пойдет не так, я буду переснимать. Ну, нормально. Можно одобрить. Ну, я не ценю. Я не могу свое судить. Так. Игра — это все, что у нас есть. И мы жили. Хоп. Чибик. Чибик. С маленькой ручкой. Чибик.
создана устранять причины повреждения и восстанавливать клетки печени. Фосфоглиф. Защита печени с удвоенной силой. С мобильным приложением Ой, страхования обожаю вы можете набросок. проверить все ваши полисы, оформить страховой случай Так. прямо в приложении, загрузить документы и фото с места аварии, следить за статусом страхового случая и получить направление на ремонт. Иметь под рукой все условия медицинского обслуживания. Вызвать на дом врача или записаться в ближайшую клинику. Оп, Приложение Альфа-страхование. Страховой аккуратненько. сервис будущего в настоящем. Московский ЦУМ поздравляет вас с наступающим. Я надеюсь, это выглядит Сделать праздник незабываемым странно. поможет подарочная карта Перерисую. Приобретайте по адресу Москва, 15. Так, это у нас корректировка будет проходить как-то вот так вот. Самый модный новогодний подарок. Древние майя Самый глупый новогодний подарок. и поэтому у них всегда было хорошее настроение. И у нас будет. У нас же есть то солнце. J7. Он вобрал в себя энергию солнца из фруктов, чтобы вы сохраняли хорошее настроение. J7. Не каждый препарат магния проверен клинически. Магна B6 Я, конечно, проверен с участием 9000 пациентов в 50 исследованиях. Магна B6. Доверьтесь проверенному магнию. Теперь цена на 30% ниже. Под Новый год все мечтают об отдыхе, о под кулинарных Новый год, подвигах, как о в новой машине сказке, и квартире, о том, как полно порадовать чудес. о Россельхозбанк. Спешит на поезд Мечтает, елка, чтобы вы были счастливы. покину зимний лес. Подготовил специальные условия по кредитам наличными. Смешинки, как снежинки. Деньги на следующий день. Так, ладно, что-то я отвлеклась. Сколько там? Что-то время быстро идет, вы что, издеваетесь? Так, так. Ну, примерно такой цвет должен быть. Новый год. Время Чё я Бетти рисую. Хотя я знаю, я нарисую сейчас своей вселенной. Фрискуня. Чик, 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 чик. Как это корректируется? Four. Все знают это. 1, 2, 3, 4. Ну, конечно, не очень качественно, но хотя бы как-то. Че, уже 7 минут, господи. Я надеюсь, что меня за такое не забанят. Я свои старания не хочу терять. И такие штанишки будут. Синие. Фриск из моей вселенной. Плывет. У нас на представлении на елке были гномики, которые, видимо, накурились. Мне кажется, я сейчас Чиби нарисую. 100 пудов. Очень похоже на Чибика. Такая огромная голова. Так, во-первых. Во-вторых. Так вот как. Такой Чибик маленький. Оп. Да, это очень похоже на Чиби. Так, это у нас Rainbow Tail, моя вселенная называется. Сейчас каким-нибудь таким маркером. Вот таким вот. Сегодня слушаем исповедь графини Александры Толстой. Личная жизнь Александры Толстой, олигарха Сергея Пугачева, стала достоянием общественности. Пока некогда влиятельный банкир скрывается во Франции, его гражданская супруга просит помощи и рассказывает страшные подробности их совместной жизни. Сила была психологическая, не было того, что поднимал на вас руку. Мама, я муж хочу, это жаль. Жалко детей, что ли. Александр рассказывает, что Сергей бросил ее с 3 детьми без средств. Радужная сказка, да? Если нам повезет, Прям такая в радуге вся. На, булочку. ну, с этого момента у Я меня не нет хочу, уже мам. доходов, никаких Я уже супружеских погрела. прав, Дай Ладно. мне мне тапочки, помогали.
Сегодня графиня Я Толстая занята. приехала в студию «Пусть Тапочки говорят», дай чтобы мне черные рассказать мои. всё. Грозит ли ей смертельная Я ноги помыла. опасность?